лучшая возлюбленная мертвая. Приквел спектакля «Сад орхидей». Лучшая возлюбленная та, о которой знаешь только, что она существует, как говорил Лао Цзы, что она прекрасна и принцессна. Этого ты не знаешь наверняка, а додумываешь сам. Также видишь себя на коне, в развивающемся плаще, скачущим по неведомым дорожкам, неведомо куда. Туда, к неведомой пещере, где спит она, невеста, но спит уже в гробу, молчаливо и неподвижно, доступно и на все согласно, в ожидании твоего французского поцелуя. Идеальная возлюбленная, твое желание бросает в тебя движением, порывом, пора, отец и рота, расчищает путь среди правильно сформированных отношений, раздвигая их массивные крепкие стволы и образованные из них чащи и засеки. Лети, мой мальчик, лети, скачи, дружище, скачи. Сегодня в вечернем представлении сада орхидей будет явлено сущее в переплетении некоторых тел, осененных мерцанием бытия, символизирующих вечный конфликт желания и любви, страсти и верности. Лучшая возлюбленная мертвая.